Однажды я проснулась среди ночи от тишины, не от звука, а от ее отсутствия. В комнате было темно, но чувствовалось движение, будто кто-то тихо ходит по границе моего сознания. Не страшно, не тревожно, просто неведомо. С тех пор я всегда знала, есть места внутри нас, куда нельзя с фонариком, туда только со свечой. Именно там начинается мир Перта. Всем привет! Сегодня мы зажжем свечу с руной Перта, самой интуитивной, самой тайной и самой женской руной старшего футарка. Это не руна действия, это руна узнавания, знаков, чувств, для которых еще нет слов. И в этом видео мы не будем разгадывать тайну, мы просто послушаем ее. Перта – это 14-я руна старшего футарка. Ее имя переводится по-разному. Игра в кости, сосуд, чаша, лона. Но суть всегда одна – внутренняя, скрытая, потенциальная. Перта – это не знание, это тайна, которая смотрит на тебя в ответ. В древних текстах ее связывали с гаданиями, родовой памятью, женской силой, сны и переходы между мирами. Это руна интуиции, где нет логики, только ощущения, будто ты уже знаешь, но забыла. Символика руны словно чаша, открытая в одну сторону, или портал, или перевернутая к нам луна. Что-то в ней всегда остается невидимым. Снаружи тишина, тьма, вопрос, внутри образы, ответы, прошлое и судьба. Перта не отвечает прямо, она дает знаки. Внутри сна, в теле, в чувствах. Она говорит шепотом, если ты умеешь слушать. Почему пчелиная свеча? Потому что Перта не терпит искусственного света. Она про полутень, живое пламя, естественную тьму. А пчелиная свеча горит мягко, не ослепляет. Пахнет медом, сотами, землей. Держит ритм древний, родовой, спокойный. Такой огонь не заставляет, он приглашает. Когда мы наносим руну Перта на такую свечу, мы создаем канал вглубь себя. Идти по нему можно только мягко. Ритуал «Открытая чаша». Сформулируйте тихий внутренний запрос. Я прошу показать мне то, что я готова услышать. Или я открываюсь тому, что уже идет ко мне. Зажгите свечу с руной Перта. Смотрите, как из чаши поднимается свет. Не резкий, а как тень, которая согревает. Запишите на листке вопрос или тревогу. Не анализируйте, просто доверьтесь. Сожгите как символ входа внутрь. Дым поднимается, а вы остаетесь в тишине. Не торопите ответ, он может прийти во сне, в случайной фразе, в теле. Пишите, наблюдайте, все, что кажется случайным, не случайно. Поблагодарите огонь, пчел, Перта и свою глубину, которая откликнулась. Кому нужна руна Перта? Тем, кто работает с символами, снами, образами. Тем, кто потерял внутренний контакт и хочет снова слышать себя. Тем, кто идет вглубь, в рот, в прошлое, в интуицию. Тем, кто чувствует, что-то хочет проявиться. Но я не знаю что. Перта не руна ответа, это руна вопроса, на который вы уже знаете ответ, но забыли. Это не магия, это память, родовая, телесная, женская, тихая. Если ты чувствуешь, что готов или готова услышать то, что раньше пряталось, напиши в комментариях Перта и расскажу, как получить эту свечу. Ручную, натуральную, глубокую. До встречи у огня, и пусть он не освещает, а открывает.